Вот коробка, короче, когда акцент сняли. Такая проблема была. Короче, при трогании с места, сцепление когда отпускаешь, звук такой был, стук. Так. Тут вот эти привода эти поменяли, гранаты поменяли, внутренние, наружные, все поменяли. Стук остался. Мы за гранаты потянули, и вот такой люфт получился. Да, вот здесь было. Вот люфт получается вот такой. Вот. Это такой люфт, это, по-моему, заводской. Следующий, подожди. Это тоже, короче, вверх-вниз, вверх-вниз. Вертикально, короче. А если горизонтально тянуть, вот такой большой люфт. А вверх-вниз тоже люфт. Вот. Лишь сделай. И звук как будто от подшипников. Что далеко дальше сделай. Вот ход. Вот я держу держу одну гранату. Вот ход. Где-то сантиметр. И вот люфты. На заднюю кину. Вот. И вот такой вот звук на задней скорости. Тяну за первичный вал, кручу. А звук у нас в дифференциале где-то. То ли дифференциале, то ли где внутри. Вот. Плюс еще выжимной. Ему где-то месяца 2-3, наверное. Вот так держишь. Нормально. Это крафт сцепления. Дальше что? Вот, сцепление, резина сцепления, диск сцепления. Вот здесь вот обломило, короче. Тут обломило. Вот, скорее всего, из-за этих стуков она и выломала ее. Они почти все бегают, ходят. Вот так вот. С этой стороны нормально. Вот тоже такой пойдет еще, наверное.